Топка футирована шамотными плитами, снизу они уложены, на задних стенках и по бокам они вставлены в специальные пазы. В центральной части у задней стенки топки расположен большой чугунный колосник размером 24 на 21 см. Сверху расположен пламегаситель, выполненный из стали толщиной 3 мм. Здесь же мы можем заметить подачу воздуха на вторичный дожик, реализованный посредством сварных перфорированных труб. Воздух через них подается постоянно и не регулируется. Теперь перейдем к регулировкам. Правый рычаг отвечает за подачу воздуха на колосник. Он открывает специальную задвижку в зольном канале. Левый рычаг отвечает за подачу воздуха на стекло. Заходя в нижнюю часть топки, воздух прогревается, проходя через боковые стенки, и выходит горячим уже через верхний козырек.